На него возлагают большие надежды в тренерском штабе. Его опыт, как показали стартовые матчи сезона, уже работает на новую команду и играет ключевую роль в становлении дебютанта второй лиги. В конце концов, он признанный футбольных дел мастер, и именно от его настроения, как на поле, так и за его пределами, во многом зависит задекларированный руководством подъем спортивного клуба Днепр 1. Хорошее настроение. Начался, начинается сезон, уже, можно сказать, начался. Планы, задачи есть, это уже будет интересно нам. И, в принципе, тренерский штаб остался. пол команды где-то, наверное, осталось. Много новых, молодых. Но задачи, можно сказать, высокие. Поэтому будем стараться выполнить. Конечно, хотелось бы играть на... Любой футболист хочет играть на высшем уровне. Но сейчас такая ситуация у нас в стране. И в футболе в целом. И, и я после травмы. Поэтому... Тут есть все условия для того, чтобы играть, тренироваться, восстанавливаться, получать удовольствие от футбола. В конце того сезона уже все понимали, что что-то будет не так, как хотелось бы. Поэтому, ну, а потом создали новый клуб, у которого стоят задачи, и тренерский штаб. Все пригласили, можно так сказать. Днепр родной город, родная команда, все родное, тренера. Поэтому принял решение, ну, не буду лукавить, если было бы какое-то действительно стоящее предложение, наверное, я бы на него откликнулся бы. Но опять же, что сейчас говорить, если бы, его не было хорошего предложения европейского все-таки мечта в Европе всегда была играть и можно сказать остается хотя я уже понимаю что тяжело будет но вот так вот если был бы такой вариант как вот зимой со стандартом когда не получилось я думаю что я бы ушел бы ну хотелось бы мне поиграть в Европе а какие-то такие предложения которые не сильно заманчивый в плане даже не финансовом, а в плане футбольном. Поэтому решил остаться здесь. Давит, не давит вторая лига, но сейчас и в, в премьер-лиге такие проблемы, что, ну, наверное, в премьер-лиге давит это все. Вспомнить чемпионат там четыре года назад и, и, сейчас, конечно, поэтому я вижу, что... Не так тяжело мне дался этот выбор в пользу днепра один ехать куда-то даже в премьер-лигу в команду, грубо говоря, не уровня там Шахтера, Динамо, не знаю, Заря, там Полтава еще так. А остальное это тоже как бы большие проблемы наших многих команд. Печально это все, но надеюсь, что с каждым годом мы будем, наша страна будет подниматься и футбол в том числе. Думаю, что все равно должен быть подъем, но я думаю, что надо начинать с детского футбола, с инфраструктуры потом уже подниматься и в финансовом плане это я думаю что лучше делать небольшие там зарплаты бюджеты но все, чтобы это было стабильно а не, а не виртуально но в первую очередь это детский футбол поля условия это вообще даже тренировочное потому что для футболиста я по себе знаю вообще это самое главное это на чем ты тренируешься как ты тренируешься если это все будет возрождаться с самых низов то я думаю все у нас будет нормально Просто когда были большие деньги в нашем футболе, ну, можно сказать, можно было чуть-чуть не такие большие зарплаты, премии платить, а заниматься и в некоторых городах, и это, это все делали. И вот сразу же в Мариуполе, когда там Павлов был, Бойко, сейчас такая инфраструктура, что позавидуют, наверное, любые команды. Хотя у них не было никогда супер там задач, не брали за чемпионство. Но у них сейчас манежи, поля по всему городу, база сумасшедшая и есть все условия. Если бы это в каждом городе так было, я думаю, проблем бы у нас не было. Я тоже ставлюсь негативно к этой ситуации, что сейчас с Днепром, но, опять же, какие вопросы к нам к команде, к тренерам, к футболистам? Это, можно сказать, не знаю, такой умирающий проект, к сожалению, но это не от меня и не от нас футболистов зависит. Поэтому они даже они это сами все прекрасно понимают, но не знаю, это их позиция. Ради бога они болеют за Днепр, да, Днепр пока еще жив и они его поддержат. И все это понятно. Если они не хотят нас поддерживать, ну я думаю, что мы приглашаем всех на трибуны в любителей футбола, любителей футбола города Днепр. И я думаю, что команда в Днепре, команда города и должны нас поддерживать люди и просто ультрасы это какая-то часть болельщиков. Конечно, хотелось бы, чтобы они нас тоже поддерживали. Не хотят, но что же сделаешь. Тем более, они знают всю эту ситуацию, как и мы все, почему, как, что, поэтому посмотрим. Это вариант, который подразумевает развитие, развитие клуба, задачи в первую очередь, ради чего-то бороться и для чего-то выходить дальше в первую лигу, потом в высшую лигу. Я думаю, самые кратчайшие сроки это год первая лига, потом год-премьер-лига. Но опять же, я думаю, что не стоит забегать вперед. Сейчас в нашей ситуации в стране, в футболе. Тут все очень быстро меняется. И пока такие задачи, надеюсь, все будет стабильно, все хорошо. И задача сейчас конкретно выйти в первую лигу. И показывать хороший футбол. У нас много молодых. Я думаю, они, я уверен, они будут прогрессировать с этими тренерами, с этими условиями, которые созданы виду, футбольные и тренировочные. Поэтому я думаю, в этом плане тоже это хорошо для молодежи. Опять же, молодежи надо где-то играть, поэтому это очень прекрасно, что даже две команды сейчас в городе, во второй лиге. Я думаю, это даже лучше, чем э, турнир дублеров. так смотрел, да, ровно в два раза, 1734 17, 34, ну, интересно будет. Вот, никаких проблем абсолютно, ну, пока я тренируюсь недолго, но я думаю, и в том году, в принципе, была молодая команда, сейчас, наверное, еще моложе. Ну, у меня в этих проблем нету, тем более это, в принципе, не мое дело, есть тренера, которые будут воспитывать, я где-то могу в первую очередь я, наверное, должен своим примером, своей работой, отношениям показывать. Они, если хотят, будут учиться. 10, 11, 12, 13, 13, Мне самому интересно, какой уровень второй лиги, как вообще, ну, Тяжело мне вообще сейчас сказать. Я играл во второй лиге. Я, в принципе, я прошел в таком возрасте, как они сейчас, большинство команды, прошел все ступени. И аматоров, и вторая лига, и первая, шестер-два, шестер-три, потом премьер-лига. Поэтому это я все проходил. Я думаю, это все очень правильно. Тяжело перескакивать ступени. Я думаю, это даже лучше для молодежи. А как другие команды, опять же, можно сказать, это нас не касается. У нас, я считаю, все на высшем уровне, на уровне премьер-лиги и тренировочные процессы, и требования, которые предъявляются. В связи с тем, что команда молодая, много молодежи, да, будет не так легко, но посмотрим. Конечно, чуть давит это все, что в премьер-лига, ой, вторая лига. Конечно, хочется играть в премьер-лиге, это и интереснее и более освещается, и... Ну, это все ясно, ну, посмотрим, я же говорю, задачи, по крайней мере, есть задачи, это уже хорошо, будем ее стараться выполнять. Ну, как-то я уверен, что найдем мотивацию, и кто любит футбол, я его люблю, поэтому для меня не то, что важно, конечно, хотелось бы играть в «Фильме Лиги», но выходя даже с друзьями играть, я нахожу мотивацию, что я люблю футбол, сам процесс, сам мяч, поэтому я думаю, найду мотивацию, надеюсь на это. Хочу играть, пока будут ноги носить. И... Ну вот, вот вы сказали, вот задача тогда. В принципе, я тоже об этом думал. Если, если буду здесь и все будет нормально, но ну вот задачу поставить, выйти с командой Премьер-лиги, сыграть в Премьер-лиге в возрасте 36-37 лет, чем не задача? Я думаю, что это будет приятно и почетно. И, и вот, пожалуйста, вот вам мотивация, вот вам задача.